Здравствуйте, уважаемые родители! Сегодня с нашими детками мы проведем занятия на тему «Осень». Несомненно, изготовление аппликаций – процесс не только творческий, но и оказывающий влияние на всестороннее развитие ребенка. К тому же участие позволяет знакомить детей с окружающей природой и развивать их физически и эмоционально. Цель нашего занятия – развитие мелкой моторики, причем при этом задействованы не только пальчики, но и вся кисть. А как известно, развитие мелкой моторики влияет на участки мозга, отвечающие за речь. Также мы с ребятами познакомимся с нетрадиционными техниками рисования, которые открывают широкий простор фантазии. Мы вспомним, какое сейчас время года, как меняется погода и природные явления. В нашем городе часто дуют сильные ветра, разбрасывая серпантин разноцветных листьев. И мы с ребятами сегодня попробуем с помощью аппликации сделать вот такую красивую картину, отображающую это яркое природное явление. Для занятия мы с ребятами используем рис, а вы можете взять любую другую крупу, которая есть у вас дома. Еще мы воспользуемся такой крупой, как пшеничка. Она очень похожа на песчинки. Для того, чтобы нарисовать дерево, нам понадобится коричневая краска, мы возьмем пальчиковую. А для листьев нам понадобится гуашь красного, желтого, зеленого цвета. А еще нам понадобится оранжевый цвет, и мы с ребятами попробуем сделать его путем смешивания красного и желтого цвета. И, конечно же, мы не обойдемся без клея, кисточки, стаканчиков с водой, чашечек для подкрашивания риса под цвет листьев. Вы можете взять вместо чашечек вот такие вот контейнеры и цветной картон. Ну, ребята нас уже заждались, давайте начнем наше занятие. Вы знаете, я когда ехала домой, знаете, кого встретила? Кого? Лисичку. Лисичку? Она была очень грустная. Почему? Знаете почему? Почему? Потому что на улице был сильный ветер. И лисичка плакала. Она испугалась ветра. Вы знаете, какая погода? Я не испугалась ветра, потому что ему уходи ветер. Уходи ветер? Да. А ну-ка скажи нам, Улечка, время года какое сейчас? А? Осень. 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 А месяц какой у нас? Октябрь. Октябрь. Да. Молодцы. А в октябре что с погодой происходит? Что бывает? Сильный дождь и Бывает. ураган. Бывает. И вот поэтому лисичка испугалась. Понимаете? А не уходи, дочек, уходи. Вот и я ветер. то же самое сказала. Да. Лисичка. Она плачет, да, Уляночка? Да. Не плачь, лисичка. Не плачь, лисичка. Уходи, ветер, уходи, И ветер. сейчас лисички расскажем, что осень, несмотря на то, что ветер такой, да, Улечка, Да. может быть самой красивой погодой, да? Да. Самое замечательное время года. И скажи, Кирочка, чтобы лисичка не плакала, да? Лисичка, ну плачь. Не Не плачь, плачь, не плачь, плачь. лисичка. Не плачь, смотри, какая хорошая погода. И мы ей сейчас, знаете, как покажем? Мы нарисуем на вот этих листочках, да? Мы нарисуем деревца, вот как на этой картинке, видите? Да. Мы покажем ей, что даже если сильный ветер, как загибает наши веточки, да, Кирочка? Что ветер, что он шалит, да? Да. Что он хороший. Объясним, лисички? Да. Расскажем? Да. Посмотрите, какие красивые листочки рассыпались, да? Какого цвета тут, Кирочка, листочки? Зеленый. А Кирочка пусть мне скажет, какого цвета?
Какие листочки бывают осенью? Желтый. Желтые бывают. Еще какие? Зеленый. Зеленые. Еще какие? ну-ка, Красный. Красные. И А еще? синий. Нет, синие. А еще какие? Оранжевые. Да? Оранжевый. Ну что, мы лисички покажем сейчас, Да. что осень – это золотое время года, да? Да. Что Да. осень очень красивая, да? Лисичка, это осень. Лисичка, посиди вот здесь, а мы с ребятами сейчас начнем. Нам нужно рис насыпать вот в такие чашечки, да, девочки? Да. А знаете для чего? Чтобы у нас мы его разукрасим и получились вот такие красивые листочки, видите? Так, и еще что-то сделаем. Ой, да Для еще каши. упали две. Ничего страшного. Так, Там это две пока упали. оставляем. Там Так, две берем упали. красный берем, желтый берем. Мы сейчас будем размешивать Да. кисточку. И я кисточку. Сейчас мы листочки сделаем. Сначала желтые. Давайте сделаем желтые, да? Не, я хочу зеленый. И зеленые. И зеленые сделаем. Смотрите, какие сейчас будут красивые желтые, видите? Ой, какие красивые. Это такой лисик. Чая. Ну, какого цвета у нас Желтого. получились, Кира? Какого? Желтого. Желтого. Я сама крыла. Ага, аккуратненько ставь. А я умею учить, ты сама крыла. А вот, чтобы мы не испачкались, у меня для вас есть фартушки. Пальчики. Я сама И крыла. поэтому мы сначала их оденем, а потом будем красить. Договорились? Да. Я зеленый. Угу. Надеваем фартушки. И мне. Так, этот побольше. Давай ручки красивые. Можно я сама буду зеленой пляжкой? Можно. Сейчас на вот кисточку зеленую. Мгм. А можно я сама Сейчас, буду? по очереди. Вот, потихонечку. Только, да, Олечка, не так сильно. Потихонечку, молодец. Давай. Даже можно побольше, да, чтобы они такие яркие были. Договорились? Да. Вот и все. Сейчас мы с Ульяной сделаем зеленые листочки, а Кирочка сделает красные. Да. А на осень я платье. Да, Нет, осень. Хорошенечко, да, перемешиваем, чтобы были ярко-красные. Да. А И сейчас, платьку, да? Ульяна, оранжевый сделаем цвет. Да. Для этого нам понадобится смешать две краски. Мы смешаем желтую и красную. Попробуем? Добавим желтую, Я сниму. чтобы было как настоящая осень, да? Да. Настоящая У осень. меня, я люблю зеленый. Зеленый. И желтый. И красный. И зеленый. Еще там. Спасибо, Верочка. И еще. Добавляем? И еще. Да. И еще. Вау. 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 Ну, 3 лисичка, да? Мы сейчас делаем красивые-красивые листочки. А сейчас мы будем рисовать ствол. А ствол у нас будет коричневого цвета, да, Ульяна? Да. Мы будем рисовать пальчика. Да. Сможем? Да. Макаем пальчиком, я вам сейчас покажу, да? Макаем пальчиком в красочку, да, вот так. Но для дерева, да, дерево же где-то растет, Да. корни свои пускает, Да. нам нужна земля, да? Да. Почва. Ну,
сейчас землю. Сейчас нарисуем. Ульяночка. Так, ты плохо видишь? Видишь? Рисуем. А теперь мы нарисуем ствол, да? Да. Но у нас дует сильный ветер, да, девочки? Ой, как дует сильный ветер. Дует. Он считает, что наши веточки. Да, сейчас они у нас наклонятся, да? Да, и изучаться. Мгм. Да, и как качается. Вот так ветер дует, да, как веточки? Да, да. Как веточки наклоняются. Такой, так ниже. Да, как веточки наклоняются. Да, ниже. Лисичка, не бойся, да? Начнем с Ульяночки, да? Давай макай пальчик. Мгм. Вот. И сейчас будем рисовать землю, да? Вот такая будет земля. Еще чуть-чуть. Молодец. Вот мы сейчас дорожку нарисуем. Закрасим. Вот так. А где у нас падает? Давай веточки сделаем, да, веточка? Ну, ветер как дует, да? Да. Ну, Это как- ветер как дует, видишь? Вот смотри, вот такой зигзаг делай веточку, вот. Вот, молодец, чтобы она прикасалась. Вот так, молодец. На еще. Давай еще рисуй веточку. Вот. Потом я. И рисуем ствол, да, который от ветра наклонился. Вот так, да, Кир? Давай я тебе помогу, да? Ты рисуй, потому что я с тобой сейчас буду тоже рисовать. Вот тебе сейчас чуть-чуть. Ладно, переходим к листочкам, да? Для этого нам нужен клей. Ты держи клей. Держи клей. Я сама умею. Давай, надавливай. Вот. Так. Ага. Сейчас будем размешивать кисточкой еще. Да. Все, хватит, только не надо. Да, это как сгущенка. Да. Да, как Похоже. Да, Кисточку. это как билетку. Я И сама. аккуратненько, да, вот так вот размешивай до самой вот земли, да, вот где мы рисовали, вот так. Вот так. Давай, не трогай, ладно, ручками сейчас мы будем листочки. Так, Я хочу, я хочу желтый. ручку только. Да, это как сгущенка большая. Так, теперь берем рисик, желтый, да, берем? Я желтый. Я И хочу, посыпаем. я хочу Вот так. желтый. Вот так. Я Можно хочу. желтый. Я хочу, я хочу желтый. Держи. А я хочу вот Бери. такой. И посыпаем. Мне еще нужно. Сейчас еще, да. Посыпаем. Угу. Бери. Аллочка, вот здесь вот так вот придавливаем. И сейчас будем переходить к листочкам, да, Кирочка? Между веточками мы вот так. Я потому сделала. Между веточками. Смотрите, я Осторожно. Сейчас я тебе помогу. Держи. Мы с тобой между веточками. Вот, молодец. Вот так. Ага, все. Держи кисточку. И вот так вот размазывай. Сейчас тебе первую покажу. Да, вот так. Вот сюда там, потому что листочки будем налеплять. И вот это вот так. Все, да, размазываем. Дальше. Вот здесь сама. Молодец. И посыпай на этот клей листочки, да? Посыпай. А я хочу. Я не даю. Держи. И между веточками. Сама. Да, давай, сама. Веди вот сюда наверх. Ага, так. Угу. Держи кисточку. Нужно листики вот. Держи кисточку. Держи. И размазывай. Ага.
Молодец. На, Кирочка, возьми красный, пусть разные будут листочки. Наклей надо, прям вот наклей, да, Кира? Вот. Я сама. На, сама. Держи. Прям наклей постепенно. Вот еще. Ой, какие красивые получились у вас картинки, да, Оля? Очень красивые. А какого цвета тут листочки, Кира, у тебя? Зеленые, правильно. Красные. Ой, Яна, у тебя даже земля есть, да? Какая красивая. Ну что, тогда вы свои картинки подарите маме? А я свою отдам нашей лисичке. Да, лисичка? Ну что, на этом мы с вами прощаемся. До скорых встреч! Уважаемые родители, гуляя с детьми, вспомните с ребенком, какое сейчас время года, назвать осенние месяцы, обратить внимание ребенка, какие изменения произошли в природе. Наша совместная работа поможет быстрее освоить ребенку пройденный материал. На этом я с вами прощаюсь. Всего доброго, до новых встреч!